Еще хочу добавить, как представитель антикоррупционного комитета, Петр Алексеевич, обратите внимание на Кривую Руку. Демократия здесь только написана, ну, ничего не сказано до конца, не выполнены никакие чистки, никакие ревизии. У нас просто-напросто люди работают, люди работают в простых договорных фирмах, которые не имеют никакого права нанимать человека на работу. Никто не отвечает ни за чью жизнь. Все идет на откат. Люди набивают карманы, а простые работяги сидят без денег. Потому как можно просто не заплатить зарплату, ничего человек не докажет. Сейчас деньги циркулируются только в прокуратурах, в МВД, в горы в нашем. В Белкула жиреют, имеют дома, имеют по 5 домов, по 3 квартир, по 5-10 по машин, всех конкретно разводят и все живут, улыбаясь. И только ничего нельзя сделать, потому что у каждого того или иного коррупционера крышуется тем или иным коррупционером. Слава Украине!